Кстати, это он выключенный. Ну, он по-разному гудит. И когда выключен, и когда не выключен бывает. И стиралка, когда набирается, видно, что... Это может быть три причины, по которым идет шум из смесителя. Первое, плохо закрепленные трубы в водопроводной системе отошли и дают вибрацию. Второе, берем, включаем, к примеру, холодную, он поет. Ну тут они обе поют. Скорее всего, наверняка кран-буксу придется менять. И третье, нет редуктора давления в водопроводной системе. Я имею в виду это. Снимаем краны со сместителем. Будем делать замену, производить кран-буксу со сместителем. Дело в том, что в этом доме на Конституции не работает даже перекрыватели. Плохо, света нет и фонарика, кранов в квартире. Даже не держит кран на горячую воду в подвале. Конституции 12. Да нет, он выключен. Ну, разбираем смеситель, чтобы поменять кран-буксу. Вот старая букса. Износилась резинка. Кран пел песни, так сказать, на всю квартиру. Вот новая, ровненькая резиночка. Все плавненько ходит. Все. Ставим новую буксу, перестает смеситель шуметь. Сейчас посмотрим. Ирина, Да-да-да. принимайте работу. Ага. Вроде не шумит. Ну все. А душ открой, нормально идет? Не, в кран-буксе было все дело, все. Душ нормально идет? Да, нормально. Ага, все-то не вижу, чтобы здесь бы еще душ нормально, все. Шел нормально вроде, все. Да закрывай. Ну все, не течет, не гудит, что еще надо? Все, все окей.